Також така думка відеоурок від Оксани, Оксани Горінової про те, як потрібно ж... знаходити порозуміння між чоловіком і жінкою. жінкою, щоб жити або у шлюбі, або хоча б довести стосунки вже до шлюбу. Добрый день. Мы продолжаем наши беседы об энергетических центрах человека и взаимообмене энергии между мужчиной и женщиной. Итак, мы переходим к пятому центру — это чакра Вишутха. Как ранее я говорила, когда люди достигают, когда пара достигает уже уровня любви, когда у них действительно доходит до уровня сердечной чакры и происходит взаимообмен, то пара выходит на абсолютно другой уровень. Чакра Вишудха, она отвечает за творчество, она отвечает э, за те вещи, которые создают, созидают. И, соответственно, эта чакра наполнена у мужчины и пустая у женщины. Именно мужчина является творцом чего-то нового. Когда он наполнен, когда он выходит уже на уровень, когда его женщина наполняет любовью, да, когда у него полностью гармония по всем четырем чакрам, он начинает уже не просто отвечать за выживание своей семьи и себя, он начинает э, творить для того, чтобы оставить след в истории, например, либо создавать какие-то новые, либо он начинает уже беспокоиться о социуме. То есть, когда уже мужчина выходит на такой уровень, когда он является уровень э, лидером для каких-то очень мощных социальных э, сфер. Поэтому, смотрите, женщине очень важно на этой чакре принимать, то есть полностью поддерживать своего мужа, возможно, даже прислушиваться. Очень многие женщины, которые параллельно семье еще ведут свой бизнес, да, очень часто важно, когда семья в гармонии, научиться принимать от своего мужчины советы по каким-то внедрениям в свой бизнес, каким-то творческим, помощь, то, что он советует, потому что творчество это именно мужское именно как бы создавание да, чего-то нового. Если брать, например, по истории первооткрывателей, возьмите любую там направление, это математика, там какие-то науки, то в основном процентов 80-90 это были мужчины, потому что это именно мужская энергия, когда он доходит до какого-то уровня, реализовывать его на социум, то есть уже на более высокие какие-то идеи, на какие-то очень сильные достижения. Хочу обратить ваше внимание, что именно пятая чакра способствует тому, чтобы человек вносил свою лепту вообще в, в мир, да, в социальную сферу и в историю. И на самом деле те люди, которые находятся на первых базовых инстинктах, они не понимают вообще, для чего это надо, зачем служить миру и зачем, в принципе, там какие-то вещи создавать. Но когда человек, когда он наполняется гармонией, да, когда он проходит все вот эти четыре уровня, о которых мы говорили, он как раз выходит на то, что у него возникает потребность созидать. И что характерно, когда человек начинает созидать и что-то творить, деньги к нему приходят уже совсем в другом количестве. То есть вообще существует такая теория о том, что деньги — это относительный показатель того, сколько пользы вы приносите людям. То есть если у вас мало денег, это говорит о том, что вы не несете никакой пользы людям. И когда человек что-то создает новое для человечества, ну, пусть это не, даже не для человечества, но хотя бы для каких-то э, сфер социальных, то к нему приходят деньги и социальный уровень как обратка. Поэтому те люди, которые находятся на очень высоких социальных уровнях, это говорит о том, что они дают какие-то вклады в социальную сферу для человечества. И это очень важно понимать. Спасибо большое. До следующей встречи.